сидим, жарим машмашу. Знакомьтесь, это наша чудо-штука, щепочница. Она нам нужна для того, чтобы разогревать чай. Туда закидываешь всякие веточки, иголочки, и там огонь. Вот наш котелок с чаем. И, пользуясь случаем, мы жарим вот такую машмашу. Прикольно, да? Вот она, наша щепочница. Такая коробочка небольшая. Сверху мы ставим котелок с водой. Кстати, вода уже закипела, супер. Сейчас у нас будет чай. И, пользуясь случаем огня, мы вот так вот греем маршмеллоу. Наш чай приготовился. Вот, разлили его по стаканчикам. Сидим, наслаждаемся небольшим костром. Красота.